Опа. Вот такой ельчишка. Всем доброго времени суток. Погода сегодня вообще мерзопакостная. Не пойми какая. Ну, решил все-таки на часик выйти. Посмотреть, что у нас из этого выйдет. Вот одного ельчишку какого-то поймал. Давай, беги. Так что было пару... Ух ты, убежала. Уклеечка, что ли. Все, рыба кончилась. Сегодня холодно, ветер такой. Тем не менее решил выйти вечерком часик скоротать за мормышенком. Посмотрим, что выйдет из этого. Что-то пока как-то не очень. Сейчас, может, дальше пройду туда. Стукнул кто-то. Придерживает, придерживает. Ага, придержал. Че, все? Срез, блин. Ты смотри, падла. Подлый щук мормышку срезал. Только привязал. Гад. Что-то... О, эх ты, сорвался кто-то. Что-то печально. Вон вода еще какая в речке. Так, кто-то клюет. Пытается, ага. Еще и все. Стук, стук и все. Здесь вот повеселее вроде пошло. Начинается.
Все, даже стучать перестали. Что, зацеп опять? Конечно. Погода совсем скурилась. О, нет, кто-то клюнул. Кто это у нас? О, это супер окунь. Да. Был какой-то тычочек вроде, что-то. Нет, в такую погоду нафиг такие рыбалки. Что же закалил? Тут обычно хоть ельчики сорожки поклевывают. Тут вообще что-то тишина. Хоть не с нулем. Карася-то чего-то нету. Так, что дальше пойти попробовать? Тут чего-то совсем обмелело. Ого. Стучит кто-то. Все, бросил. Придерживает. Опа, эх ты, о, сикарашки мелкие, даже не поклевка, как-то стук, неактивная. Все. Как придержит, придержит. Опа. О, рыб. Сишку похож. Беги. Тем не менее, в такую погоду даже
хоть что-то удалось поймать. Ну, еле-еле, чтоб по клевке чуть не на интуите. Все, один елец на весь мудок. Так, кто-то вроде еще пытается. Обычно у ельца поклевка бойкая такая. А тут что-то не пойми чего. Как супер осторожный карасик. О, ветерок какой. Кривит. Опа. Вот еще один. Мелочь пузатый. Не, надо брать поплавочную удочку, толпу червяков копать. Так что-то неинтересно. Ладно, домой поеду. Вот такая какая-то мерзопакостная рыбалка получилась в такую погоду. Вообще мрачная. Зато соловей поет. Не знаю, слышно будет, нет. Ладно, вечерок скоротал. На сон грядущий. Подождем погоду. Всем пока.